Ну Проведення расширенного засідання спільної рабочий групи старосательской територіальної громади. 159 громад, в цілому. Провели вже відповідну роботу, об'єдналися. Більше того, провели вибори, обрали своїх керівників і у них перед ними тепер так само вибір, що робити далі, які шляхи, які кроки, крок за кроком просуватися вперед. Так от, опираючись на досвід тих, хто вже пройшов цей шлях, нам треба не повторювати. Помилки і знати складнощі, які вже були на шляху колег з інших областей. Державному фонді розвитку передбачено 3 мільярди на проєкти, які ви запропонуєте. І ще передбачено 1 мільярд на підтримку лише об'єднаних територіальних громад. Нікому більше не стосуються ці кошти. Знаю, що ви не є самотні. Підтримка офісу реформ, підтримка обласної ради, підтримка асоціації органів місцевого самоврядування і підтримки керівництва області. Ви знаєте, що і Райнін і Сергій Іванович Чернов вони є співголовами нашої обласної робочої групи для того, щоб... допомогти всем, кто хочет изменить жизни, а кто хочет и Некоторые тут даже присутствующие здесь участники этого собрания, они первоначально, когда начинали вопрос объединения, они считали, что будет образовываться Старосалтовский район. Нет, Старосалтовского района не будет, будет Волчанский район. Объединена громада – это составная часть нашего района. Терять бюджет. А что мы теряем? Деньги просто с одного кармана придут в другое, но все равно на территории нашего района. Развитие района будет идти больше. Мы даем больше возможности этой громаде ну, к самостоятельным э, вещам. Если у них будут какие-то трудности, мы им поможем. Если будут какие-то трудности у нас, я знаю, что они э, тот финансово, субвенциями помогут нам. Поэтому у нас это отработано. Пока по перспективному плану будет еще э, одна громада. Называется она «Волчанская объеднана, которая объединит еще 21 громаду, в том числе и Волчанскую городскую. Но это перспективный план, он имеет право на изменения. Все будет зависеть от людей. Если кто-то какие-то громады захотят объединиться. Мы так считаем, что объединение Волчанской объединенной громады нужно произвести в течение 16-го, начала 2017 -го года, дабы это было, ну, будем говорить, взвешено. Чтобы, э, тот, мы же уже видим, э, тот, какие э, недостатки да, и где подводные камни. Поэтому, начиная процедуры объединения, мы будем одновременно запускать процедуру подготовки кадров, подготовки базы имеется в виду и технического тот, вооружения, ну, офисов, работников, то это даст возможность работать Ну, во-первых, поскольку я избран из Старосалтовской объединенной громады депутатом областного совета, и к тому же я есть заместителем председателя рабочей группы, который занимался, которая занималась непосредственно организацией объединения территориальной громады, я считаю, что эта встреча есть очень полезная, Без сомнений, когда говорим о Старом Салтове, то нужно понимать, что в самом Старом Салтове есть скрытые резервы для пополнения бюджета. Это и водохранилище, это и земельные участки вокруг воды, это и коммунальные платежи, которые сегодня выплачиваются в полном объеме, ну и так дальше. Поэтому я думаю, что это будет самодостаточная территориальная громада и к тому же одна из самых богатых в Украине.